Однако Белый дом заявляет, что администрация все еще намерена разрешить проблемы дипломатическим путем. Как вы думаете, Конгресс одобрит такой многосторонний подход? Трудности возникнут с обеих сторон. Мы в течение 30 лет представляем друг друга в самом негативном свете, от подобных привычек не так легко избавиться. Главная проблема исходит с иранской стороны. Сейчас, спустя 17 месяцев после скандальных президентских выборов, в стране наблюдаются серьезные политические расхождения. Президенту Ахмадинджану трудно реализовать стремление к заключению соглашения США. В прошлый раз, когда ему сделали заманчивое предложение, на него получились оппоненты как из правого, так и из левого лагеря. Возможно, последует еще одна попытка, однако со стороны Ирана возникнут серьезные затруднения, что выведет из-под удара президента Обаму. Ему не придется беспокоиться об оппозиции в Палате представителей. Давайте продолжим эту тему. Поговорим о позиции США в отношении Ближнего Востока, в особенности позиции республиканцев. США будут продолжать настаивать на двустороннем решении, не так ли? Я бы хотела услышать мнение каждого из вас. Пожалуйста, Барбара. Определенно, да. Думаю, это единственная область, где президент Обама может действовать несколько свободнее. Он начал этот процесс, и хотя здесь возникло множество проблем, а сейчас дело и вовсе кажется застопорилось. Все же идет активная закулисная деятельность, много переговоров. Глава палестинской делегации Сая Парикат недавно приезжал в Вашингтон. Он призывает США внести свое предложение по поводу урегулирования израильско-палестинского конфликта. И для президента Обамы это один из возможных вариантов. Конгресс его останавливать не будет. Если ему удалось сдвинуть дело с мертвой точки, добиться реального соглашения, думаю, чтобы чудодейственным образом восстановила его популярность в мире. Кенни Дельман, позвольте задать вам вопрос из той же области. Противников президента Обамы, в особенности представитель правого крыла, возмущают его отношения с Израилем. И в израильских газетах пишут, что сейчас президенту придется изменить свою позицию по израильско-палестинскому вопросу. Как вы думаете, действительно ли он будет вынужден это сделать? there's going to be a little bit more hard <laughs> pressure to do that i i myself don't think that the Для этого понадобится чуть больше давления. Я лично не думаю, что эти мирные переговоры могут в скором времени к чему-либо привести. Неплохая тренировка, но я бы не стал всерьез полагать, что какое-либо соглашение может быть заключено в течение ближайших двух, четырех, восьми лет. Думаю, было бы хорошо, если бы они договорились о прекращении огня, а палестинцы начали создавать дееспособное правительство на западном берегу. И хорошо бы, если бы они в этом преуспели, а Израиль остановил бы террор.

Давайте взглянем на это более оптимистично и все же не будем забывать о некоторых успехах, которых удалось достичь. Уровень безопасности на Западном берегу сейчас куда выше, чем раньше, в основном благодаря усилиям генерала Дейтона. Экономическое развитие региона идет достаточно быстро. Влияние промежуточных выборов здесь будет заметно, поскольку руководить комитетами будут теперь не демократы, а республиканцы. И думаю, в связи с этим будет больше давления на процесс представления экономической помощи. Ранее мы очень щедро оказывали помощь Западному берегу, поддерживая усилия господина Фахда, и эта политика, проводимая в основном двумя уважаемыми конгрессменами, Берманом и Нитой Лоуи, привела к хорошим результатам. И сейчас я думаю, что мы все должны пристально следить за тем, чтобы эти успехи не были утеряны. Well, speaking of... Go ahead. Go ahead. Я согласен с Венди в том, что касается ответственного поведения палестинцев. Они ведут себя, как будто создают правительство, они а поднимают мятеж против Израиля. И это к лучшему. Однако я не совсем согласен с тем, что объем помощи со стороны Америки играет решающую роль в том, что там происходит. Если палестинцы будут по-прежнему вести себя продуктивно и бороться с терроризмом на границе, они смогут стать весьма преуспевающим народом. Каждые два-три года там происходит всплеск насилия, и с каждым разом все более страшный. И палестинцы не собираются сидеть сложа руки и терпеть это все, пока израильтяне будут занимать все больше земли на западном берегу своими поселениями. Между палестинской автономией и Израилем необходимо провести границу, иначе израильтяне воспользуются ситуацией, именно это они и делают сейчас. Этой теме мы могли бы посвятить отдельную передачу. Однако поговорим о политике перезагрузки в отношениях с Россией. Как вы считаете, будет ли ратифицирован новый договор по СНВ? Вы уже упомянули изменения в комитетах Конгресса. Что ж, я думаю, Кен Эдельман в этом вопросе более компетентен. Но, по моему личному мнению, этот договор должен быть ратифицирован в интересах США. Кен может со мной не согласиться? Да, я не согласен с вами по поводу того, что я специалист в этом вопросе. Однако я действительно думаю, что этот договор будет ратифицирован. Чем займутся республиканцы, так это формулировками этого договора, потому что сейчас у него практически нет никаких формулировок. Это такой договор без формулировок. Генерал Макафри. Я бы добавил лишь одну вещь: что этот договор, по большому счету, для нас не так уж важен. Проблемы в области распространения ядерного оружия представляют Пакистан, Индия, Северная Корея, Иран и так далее. А сейчас мы говорим о сокращении тех масштабных ядерных арсеналов, которыми раньше обладали и американцы, и русские. С точки зрения экономики и безопасности, в наших интересах сократить тот запредельный объем вооружений, который мы создали во время холодной войны. Но говорим не о том. Сейчас надо говорить о распространении оружия массового поражения. Большое спасибо. Боюсь, на этом нам придется завершить первую часть программы. Я бы хотел еще раз поблагодарить всех участников за то, что поделились с нами своими мнениями.